Сейчас я счет жалобы. А, сказали, дали приказ, ну, эвакуировать машину. Алексей, разрешите эвакуировать машину? Разрешаю, прошу. Сказал, разрешаю. То есть он разрешил мне эвакуировать данную машину. Сейчас на разбор. Это я Алексей, ты где? Еду. Просто еду. Опа. Меня тэпают. Я только не понимаю, почему. Ну чё, Да, что такое? Я тебе говорю, что считаешь, что тебя уже нету. Ну вот. Что такое-то? Мое обещание приходит в исполнение. Разъясните, вот что случилось? По какой причине ты эвакуировал мою машину? Ну и где чё? По какой причине ты мою машину? Разъясните, что случилось? По какой причине? Вижу какую-то машину, но Сейчас я выключу стоящую. Моя машина... Я твою машину эвакуирую по приказу заместителя, заместителя начальника. Он мне дал приказ эвакуировать машину. По какой причине? По какой причине ты... Парковка в неположенном месте. Скажи, где она стояла, моя машина? В данный момент я разъясняю ему, что случилось. В каком месте она стояла? Что это было неположенное место? Ну-ка. Дом, ну... А при чем здесь парковка в неположенном месте? Мой дом, личное пространство, куда я могу ставить что хочу и когда хочу. Вот вам тогда показывал. Надо отмотать. У него машина просто стояла в доме, то есть. И в гараже я ее хранил, он просто ее поставил в дом, и она благополучно стояла. В чем был вызов? То есть на него написали жалобу, был вызов. То есть что значит, я имел право. И зачем хочу? Это не магазин, это дом. Это мой дом. Это его дом, это не магазин. В общем, Кастор, ты разбирайся, я тогда пошел обратно, где я был. Я могу открывать двери в этом доме, это мой дом. В общем... Короче, вот его за то, что он сделал это, а заместитель... Как заместителя начальника зовут? Подожди. Кто начинает говорить то, что меня надо сажать за то, что я исполнил приказ старшего по званию. Ну, вы как понимаете, да? Сажать за то, что я исполнил приказ высшего стоящего по рангу. Это как бы вообще очень тупо. И самого того, кто дал приказ сажать Джайл. Хотя приказ был абсолютно выдан правильно, ведь стоял... Даже, я не знаю, это было не в гараже, это было посреди комнаты, посреди помещения. То есть даже было дано просто приказ, чтобы эвакуировали. Также был вызов и сам. Как заместитель? Алексей Щеголев, да? Вот его, короче, его за то, что он мою машину эвакуировал, а Алексей Щеголева за то, что он выдал этот приказ. Ну, меня не волнует, что тебе приказ был дан. Ты же исполнил его, Да, правильно? да, здрасте, я. Да, здрасте. Я сказал на свое усмотрение, но сказал по факту да.
Заметьте, он не говорил на свое усмотрение. Он сказал да. Он просто сказал да, он не говорил на свое усмотрение. Знаешь, где он Да. стоял же, да, правильно? Да, я видел, стояла в доме. Только я не помню, как она туда попала, и это типа, парковку не Заехала, она положено. вмещается, она в этот проход Я вмещается. понимаю, но это не гараж, согласен, это не гараж. Что, и Это что гараж? это Тут моё? он тоже сам же говорит, что это не гараж. Это не гараж, Я не имею парковка права не ставить положена там мне. что хочу и когда хочу. Окей, то есть даже если ты поставишь маленький, ты это имеешь полное право. Вот он говорит, паркуюсь где хочу и как хочу. Что? Хотя по закону не имеешь. Ну, то есть, видишь, По закону Опять. не имею, я-то имею право, а по закону нет. Но если ты меня поймаешь, ты меня вот посадишь. и по закону ты не имеешь права ставить машину себе в гараж. Ну, а это Или в чё, дом. чем Что тебе не это не запрещено, гараж? то Это мое разрешено. личное пространство, правильно? Это вообще чел какой-то подключается с ничего. То, что не запрещено, то разрешено. Если что, он сейчас говорил, сейчас он будет говорить про то, что в законах не запрещено, что нельзя парковаться просто в доме или в неположенном месте. Это очень тупо. Хоть в законах это реального нету, но это как бы офигенно, типа правило стандартное. В законах же не написано, нельзя ставить машину в доме. А вот про маники в законах написано. Это вообще кто говорит там, я не помню. Где ты, что ты? Это участок. А я еще один владелец дома. А, понятно. Да, да, слушаю. Так. Тут происходят неважные разборки. Вот он говорит. То есть тут я немного промотал. Кастас Дарк говорит ему, типа, какую денежку надо заплатить. Он говорит 23 тысячи. 23 990. Я не увидел то, что Кастас Дарк написал. Я такой еще раз написал, и, типа, что за код. Я не понял, что это такое. Что он написал? Не, уже поздно для меня. Говорю то, что я исполнил приказ. Он такой, ну молодец. Слишком поздно. Давай. Он мне дает какие-то $5. Все, он дает $5. Дальше они просто уходят в ПМ. Смотрите. Сейчас буквально несколько минуточек. Остальную половину разборок они просто проводят у себя в ЛС. Они пишут вот. Вот. Отправился бы СМС этому. Потому что он смотрит прямо на него, это логично. Мы отправил СМС. Он также отправляет ему. И дальше по разборке они тупо переписываются в ЛС. Что-то кому-то пишет, и вдруг вот все, меня сажают. То есть это пишет, сажай его. Ну и все, типа. Ну это чисто мои догадки. Я же нарушение своего я тут не